Почему на столу не прилипает? Стол холодный. Вот как делают многоцветные это. Барачки. Много разных способов. Можно было бы окунуть горшок цветным. Можно было бы такие полоски бело-синие намотать просто. А полоски это вы сделали, да? Да, заранее нарезалось полоски. Сложил в печку эту аппликацию, разогрел. И... А сорт стекла, который используете у Слуна, это простое, да, силикатное стекло? Не знаю, даже силикат. Ну, силикат, все стекло силикатное.